Уже много лет в нашей республике существует традиция в ночь с 21 на 22 марта встречать День весны. Кульминацией праздника становится разжигание ритуального костра. Ему издавна придавалось особое магическое значение. Огонь считался символом очищения. Вечером 21 марта костры жгли во многих городах, селах, районах Дагестана. При этом, чтобы оставить все невзгоды в прошедшем году, надо обязательно перепрыгнуть через огонь. Не исключением из этих правил Дня весеннего равноденствия стал и Каспийск. Несмотря на ветреную, а порой дождливую погоду, каспийчане, собрав во дворах многоэтажных домов огромное количество сухих веток, машинных покрышек, наслаждались пламенем костра. В то же время, когда дети бегали вокруг огня, взрослые следили за мерами безопасности. Вот за детьми смотрим, изучаем день весны, праздник. И вот тоже ветер. Смотрим, что дети не прыгали туда. И близко не подошли. Больше всех такому яркому празднику были рады детишки. Они с нетерпением ждали, когда же пламя костра немного утихнет, чтобы взрослые разрешили им перепрыгнуть через огонь, а позже испечь на углях картошку. А также мальчишки с удовольствием и особой гордостью рассказывали, сколько же они сил вложили для того, чтобы в этот день у них во дворе горел самый большой и красивый костер. Мы искали да, пили, ломали, потом купили, подожгли. Мы сухие ветки брали. Ты вообще не буду, чего еще говоришь? Что вы картошку собираете же? Да, мы сейчас вон наш мангал. Мангал у вас есть? Да, деревянный, самодельный. История Навруза уходит корнями в древние времена, еще в эпоху огнепоклонничества персов. В этот день звучат музыка и танцы, а главным атрибутом праздника становится накрытый различными явствами стол. На нем обязательно должна быть проросшая пшеница. По преданию, зеленые ростки пшеницы символизируют пробуждение земли и начало новой жизни. Навруз-Байрам, или День первой борозды, праздник хоть и языческий, а не исламский, но любим народами Дагестана. Засуха прошлого лета и аномальные холода этой зимы уничтожили почти половину урожая. Так что просить весну и наступающий год все будут, скорее всего, об одном и том же – о благоприятной погоде. Айша Камалова, Магомед Магомедов, телекомпания ТБС Каспийск.